Ба, ты что, не погладила мое платье? И кто тебя просил убираться в моей комнате? Теперь опять ничего не найдешь. Недовольный голос внучки разбудил Наталью Ильиничну и заставил вздрогнуть. Она тяжело поднялась из кресла-качалки и поторопилась в гостиную. «От тебя одни неприятности. Но вот зачем ты погладила эту блузку? Эта ткань такая, мятая. Кошмар! Я опаздываю, и все из-за тебя». Виола металась по квартире с возмущениями, на ходу разбрасывая за собой вещи. Наталья Ильинична стояла в дверях, прижав руки к груди с виноватым видом. «Виолочка, прости, я не знала, я не успела». Внучка на секунду остановилась перед бабушкой. Ее красивое лицо было искажено злобой и неудовольствием. Презрительно смерив бедную женщину с ног до головы, она процедила сквозь зубы. «Прав, папочка, от тебя уже никакого толку, одни проблемы. Дом престарелых, вот твое место, рядом с такими же, как и ты, выжившими из ума». Гневно хлопнув дверью, Виола скрылась в ванной. Наталья Ильинична так и стояла, побледнев и еле сдерживая слезы. Спустя полчаса внучка убежала в институт, и в квартире воцарилась долгожданная тишина. Когда-то у нее была своя квартира, еще каких-то 5 лет назад, но дочка с мужем решили заняться бизнесом, понадобились деньги. Дочь заливалась соловьем, обещая, что ей у них будет хорошо. Квартира двухъярусная, места хватит всем. Она подписала документы и переехала к ним. Незаметно на Наталью Ильиничну сгрузили всю домашнюю работу, принимая это как должное, и часто даже не замечали ее. И вот теперь дом престарелых. Сердце болезненно сжалось, сбилось с ритма и зачастило. Она обессиленно присела на табуретку и потянулась за лежащими в кармане таблетками. Надо все-таки сходить в больницу. Приступы участились, таблетки и капли почти не помогают. Только вот когда? Еще столько домашних дел. Она оделась и так в задумчивости пошла в магазин. «Бабуля, шевелись быстрее, у меня за тобой еще целая очередь стоит. Ты что, уснула?» Из задумчивости Наталью Ильиничну вывел голос кассирши. Неопрятного вида крашеная девица нетерпеливо постукивала длинными с облезлым лаком ногтями. «Господи!» — сказала она, пуская глаза под лоб. «Как вы мне надоели! Сидите дома уже со своим маразмом, а не людям проблемы создавайте!» Зардевшаяся от такого хамства женщина начала торопливо выкладывать из корзины на ленту продукты. Из магазина Наталья Ильинична вышла с ощущением, что на нее вылили ведро помоев. Ну какой маразм! Ей всего 60. Она была из тех женщин, которых возраст не портил. Стройная, волосы с проседью аккуратно собраны в узел на затылке. Небольшие морщинки в уголках необычайно ясных голубых глаз. Наталья Ильинична совсем не выглядела маразматичной старухой. И вот такое отношение. Она шла по аллее домой, грустно опустив голову и не замечая никого вокруг. Во что превратилась ее жизнь? «Наточка, здравствуй!» Женщина удивленно оглянулась и опешила. «Саша, ты? Не может быть!» Перед ней стоял подтянутый пожилой мужчина в дорогом кашемировом пальто. «Боже, ты все такая же красавица, как и 43 года назад! Как я рад тебя видеть!» Глаза его светились счастьем от неожиданной встречи. Саша Рудницкий был ее школьной любовью с 1 класса. Они взялись за руки на первом звонке и больше не разлучались до конца 10 класса. Влюбленный мальчишка охапками носил ей любимые цветы и называл Наташка-ромашка. Она смеялась, целовала его и называла Сашка-ромашка. Они вместе делали уроки, ходили в походы, даже болели вместе. Все считали, что они обязательно поженятся.
Но Сашиного папу перекинули в другую часть, на Дальний Восток, и он забрал семью с собой. Наташа плакала 3 месяца, писала длиннющие письма. Саша тратил баснословные деньги на телефонные переговоры и обещал приехать. Но постепенно письма стали приходить реже, и в один прекрасный день связь оборвалась совсем. Наташа поступила на искусствоведа и вскоре выскочила замуж и родила дочку. Муж был замечательным, талантливейшим архитектором. Жили они хорошо, и она не могла сказать, что семейная жизнь не удалась. Но он умер в 50 от инфаркта, а она так и осталась сама. «Я иду за тобой уже 100 метров. Все никак не мог поверить, что это ты. Думал, а вдруг обознался». Мужчина шагнул вперед и обнял ее. «Как я рад!» — повторял он. «Как я рад!» Чай уже давно и безнадежно остыл, а они все никак не могли наговориться. Смеялись, вспоминали детство и одноклассников. Казалось, что нет этих 43 лет. На столе стояла ваза с букетом огромнейших ромашек, и Наталья Ильинична время от времени бережно гладила белоснежные лепестки. Вот так я живу. Имею свой бизнес за границей. Сын тоже в Америке обосновался. Сюда возвращаться не хочет. А я вот приехал. Домой что-то захотелось. В родной город. И как повезло, что встретил тебя. Александр Сергеевич держал ее руку в своей ладони и улыбался. «Да что я все о себе да о себе. Как ты? Расскажи». Домой Наталья Ильинична вернулась поздно. По-быстрому стала готовить ужин. Только взгляд то и дело возвращался к огромному букету ромашек. Впервые за несколько лет она улыбалась и была счастлива. К тому же они договорились с Сашей на выходных съездить к нему в гости, в пригород. У него там свой дом. Тетка в наследство оставила. Как же хорошо, что они встретились. Но счастье ее длилось недолго. Наталья Ильинична сидела, сгорбившись на скамейке под липой. Она уже не плакала. Да и доктор после курса капельниц сказал, что надо переставать нервничать. Только боль не уходила из сердца. Дом престарелых находился в живописном месте за городом. Лес, речка, тишина и никакого городского смога. Только все это совсем не радовало. Сюда ее молча и неожиданно привез 2 недели назад муж дочери. Сама она, сославшись на усталость, укатила перед этим отдыхать с Виолой на Мальдивы. Хотя, наверное, уехала просто, чтобы не было стыдно. Корпус был стареньким, но отремонтированным и чистым. Малочисленный, но приветственный персонал обслуживал 30 бабушек и дедушек, которых забросило сюда по разным причинам. Наталья Ильинична никак не могла поверить в такую подлость. Нельзя передать словами, что творилось у нее в душе. Собственный ребенок выбросил ее на обочину, как ненужную, использованную вещь. Она даже не успела попрощаться с Сашей. Его городской телефон не отвечал в утро отъезда. Боль снова сжала все внутри. Спустя время она встала и усталой медленной походкой побрела к корпусу. Сейчас сложно было узнать в ней ту сияющую женщину с букетом ромашек. Прошло 3 месяца. Осень в этом году была какой-то особенно грустной. Постоянно лили дожди и дул холодный северный ветер. Солнце, обиженное такой погодой, совсем не показывалось. Деревья в саду плакали желтой мокрой листвой, скучая по лету. Наталья Ильинична стояла перед окном в своей комнате и смотрела, как стекают по стеклу дождевые капли. В душе у нее уже давно была зима. Дочь совсем забыла о ее существовании, ограничившим звонком директрисе в первый месяц пребывания здесь. А Саша так и не появился. Может, уехал.
Только почему не попрощался? Было много вопросов, на которые не хотелось искать ответы. Боялась разочароваться. В дверь тихонько постучали. Молоденькая медсестричка Леночка заглянула в комнату. «Не спите? Спуститесь, пожалуйста, вниз. К вам пришли». Наталья Ильинична не смогла сдержать вздох разочарования, увидев в холле молодого незнакомого мужчину. «Простите, вы ко мне?» «Ну, если вы Лебедева Наталья Ильинична, то к вам. Ох, и спрятались же вы. Ищу вас уже 2 месяца. Хорошо, соседи вашей дочери подсказали, где искать. Я нотариус и искал вас по поручению Александра Сергеевича Рудницкого». «Саши, а почему он сам не приехал? И при чем тут нотариус?» Женщина растерянно опустилась в стоявшее возле стола кресло, чувствуя, как внутри холодеет от тревожного предчувствия. Молодой человек опустился в соседнее кресло, достал из портфеля папку с документами и сочувствующе посмотрел ей в глаза. «Александр Сергеевич умер 2 месяца назад. По его просьбе я привез вам эти документы и письмо». Дождь стал еще сильнее. Он барабанил по стеклу, словно пытаясь рассказать о чем-то. Наталья Ильинична сидела на стуле возле окна, все не решаясь открыть конверт. Потом распечатала его и расплакалась. «Дорогая Наточка, если ты читаешь это письмо, значит, меня уже нет в живых. Мне не хотелось омрачать нашу встречу рассказами о том, что я приехал домой умирать. У меня последняя степень рака. Диагноз поставили слишком поздно, да и не хотелось мучить мне сына и его семью бесконечными больницами. Все равно уже ничего не изменить. Доктора дали мне 2 месяца, и я очень надеялся провести их в твоем обществе. Но судьба распорядилась иначе. Ты прости, что я пропал. Стало резко хуже, и меня госпитализировали. Я не хотел, чтобы ты видела меня такого. Лучше запомни здоровым и веселым. Я всю жизнь тебя помнил и любил. Жаль, в молодости мы этого не поняли и не смогли побороть обстоятельства. В моем сердце ты навсегда останешься любимой Наташкой Ромашкой с небесными глазами. И еще. Я знаю о твоих отношениях с дочкой. Понял по разговорам и недомолвкам. Я очень хочу, чтобы ты была счастлива и ни от кого не зависела. В этой папке документы на дом в пригороде. Это мой тебе подарок, и не смей отказываться. Думаю, тебе там понравится. Одна только просьба. Посади побольше ромашек. Целую и люблю. Твой Сашка Ромашка. Еще долго этой ночью дождь плакал вместе с ней в пустой комнате. Прошел год. К кладбищу подъехало желтое такси, и из него вышла пожилая стройная женщина с огромным букетом ромашек. Сторожа уже привыкли видеть в ее руках этот неизменный атрибут. Она задумчиво шла по кладбищенской аллее, желтые листья шуршали под ногами, нарушая тишину. Под старым кленом она остановилась у могилки и положила букет на плиту, смела ладошкой скамейку, села и грустно улыбнулась. «Ну, здравствуй, Сашка Ромашка, это опять я». Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.